А в рыбалке что самое главное? Эксперимент. Верить и экспериментировать. Экспериментировать и верить. И тогда будет результат. Так, ну один из самых узнаваемых и любимых блогеров, телеведущих. Я видел где-то этого бородатого где-то он парня. бегает и говорит, что оставайтесь с нами. Вот, и мы тоже с ним остаемся. Николай Алексеев в серии фидерных прикормок. Это, наверное, его самый любимый способ ловли. Очень много интересных вкусов. Например, таких как, а ну-ка зацени. А давай. Кукурузный тутти-фрути.